Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня в этом видео мы уделим внимание 28 сентября и поговорим о народном календаре на этот день, что сегодня можно делать, что нельзя делать по народным приметам, а также обязательно проведем с вами практику у открытого окна. Именно эта практика поможет вам притянуть успех в делах и отбросить все ваши тревоги, а также уделим внимание и лунному календарю, поэтому обязательно досмотрите это видео до конца. А прямо сейчас подпишитесь на канал Эзотерика для тебя, ставьте лайк этому видео и обязательно поделитесь этим видео с теми, кого вы любите, кого вы цените, кому вы желаете мира, любви и гармонии. Итак, друзья, сегодня у нас народный календарь на 28 сентября. 28 сентября день Никиты Гусепролета, день гусаря или Никита Гусядник. А вот согласно церковному календарю, верующие в этот день вспоминают великомученика святого Никиту Говского или Константинопольского. По традиции народного календаря 28 сентября отмечают День Никиты Гусятника, поскольку сегодня было принято забивать гусей. На Никиту Гусепролета крестьяне обычно выкапывали репу и готовили различные блюда из нее. Поэтому 28 сентября еще называли репорез. Существовало в народе поверье, что защищает гусей водяной, которого на Никиту нужно было обязательно задобрить. Для этого кидали безголовую тушку гуся в ближайший водоем. Иначе, по народной примете, в следующем году водный хозяин обидится и перестанет охранять птицу, будет ее мучить и изводить. Однако, задабривая водяного, страшились и обиженного домового, у которого все в хозяйстве на счету. Поэтому ему для отчетности несли голову гуся, отданного водному хозяину. Даже бытовало у крестьян поверье, что если так не сделать, то разгневанный домовой может устроить тяжелую жизнь хозяевам дома. Или мышей пустит в избу портить запасы, или вовсе дом спалит. 28 сентября охотники обязательно ходили охотиться на диких гусей. Ведь перед отлетом на юг они набирают вес, и их мясо приобретает чудесный вкус после того, как птица хватит холодку. В конце сентября довольно часты были заморозки, замерзают лужи и мелководье у берегов водоемов. На Никиту Гусятника традиционно проводили гусиные бои. Воспитать боевую птицу было довольно сложно, поэтому занимались этим только знающие люди, которые передавали свои знания, опыт из поколения в поколение. Как говорит народная примета, проверенная временем, основное, что нельзя делать 28 сентября, в день Никиту Гусятника, это целый день сидеть дома. Дело в том, что бытовало поверье, что все дела, связанные с дальними поездками, принесут 28 сентября удачу и успех, особенно в денежном плане. Поэтому не стоит даже волноваться, если в день Никиты Гусятника придется отправляться в дорогу спонтанно, потому что все сложится как нельзя лучше, а в поездке произойдет встреча с хорошим и полезным человеком. 28 сентября вечером также нельзя было проводить в одиночестве. Надо позвать гостей, накрыв пышный стол, где основным блюдом будет мясо птицы. Но только не гусиное, иначе в дом постучатся неприятности и печали. Немаловажно в день Никиты Гусятника не просто поесть, но и повеселиться. Можно устроить танцы, поиграть в разные игры или же поучаствовать в конкурсах. По народной примете, чем веселее пройдет вечер, тем удачливее будет следующий год.
Нежелательно 28 сентября приближаться к водоемам. Может водяной к себе на дно унести. А чтобы этого не произошло, водному хозяину нужно отдать было гусиную тушку, просто бросив ее в воду. Также не рекомендуется в день Никиты Гусятника что-либо давать из дома, даже близким и родным. Иначе домовой, не досчитавшись своего добра, рассердится и накажет хозяев. Запустит нечистую силу, которая станет по-всякому вредить. 28 сентября ни в коем случае нельзя было девушкам указывать пальцем в небо при виде летящих стаи диких гусей. Это верная примета к тому, что придется без жениха быть до тех пор, пока птицы с зимовки не вернутся. Не нужно и сегодня хвастаться, так как покровитель этого дня может серьезно наказать за баловство. А вот хвастуна будут ждать неприятности на работе, в личной жизни и даже в финансовых делах. О своих успехах 28 сентября надо было либо молчать, либо рассказывать о них без гордыни. Поэтому сегодня вот так наши предки старались провести этот день 28 сентября. Ну а далее, друзья, у нас с вами гороскоп, лунный календарь на 28 сентября 2021 года. Обращаем ваше внимание, сегодня у нас убывающая луна, и у нас убывающая луна в знаке зодиака Близнецы. Сегодня у многих может появиться желание делать несколько дел одновременно. Сегодня день творческой и физической активности, и этому помогает нам Близнецы. Можно сделать то, что давно вы откладывали. Попытайтесь сегодня освободиться от вредных привычек и попробуйте применить новые практики для саморазвития. Хороший результат принесут сегодня коллективные работы, поездки и путешествия. Сегодня Луна многим людям дает легкость, стремление двигаться, желание куда-то мчаться, что-то делать. Также повышается коммуникабельность, возрастает умственная активность. Но и обостряется у многих людей интуиция. Знания легко усваиваются. Поэтому сегодняшний день хорошо посвятить самообразованию, учить других и передавать опыт. К любым ситуациям, событиям, словам и мыслям сегодня относитесь внимательно. Вы можете заглянуть сегодня и в свое будущее. В этот день, 28 сентября, рекомендуется гадать на картах Таро, рунах, обращаться к астрологам и изучайте свой гороскоп. Сегодня вы можете получить много ответов о своем будущем. Также сегодня удачно пройдут экзамены и зачеты. Сегодня прекрасный день также для работы с голубой свечой, потому что именно такая свеча, она принесет гармонию в ваш дом, поможет концентрации внимания, а также защитит от злых духов. Сегодня рекомендуется носить украшения с янтарем. Если вам предстоят трудные и важные переговоры, экзамен или какой-то сложный учебный процесс, возьмите с собой голубой агат. Он поможет активизировать память и вам принесет удачу. По лунному календарю это неблагоприятный день, при этом он касается всех сфер нашей жизни. Это обусловлено поворотом сильного потока энергии. Поэтому сегодня лучше всего, если вы потратите время на обучение для себя, оставив решение проблем на другое время. Сегодня лучше помочь окружающим и обязательно сегодня проявляйте щедрость. На первое место в этот день должно быть ваше здоровье, новые познания и, конечно же, саморазвитие. Сегодня можно позволить себе употреблять практически все, не отказывая себе ни в чем. Но лучше акцент, конечно же, сделать на растительной пище. Обращаем ваше внимание, что самыми уязвимыми частями тела являются сегодня крестец, позвоночник и тазобедренный сустав.
Если есть такая возможность, то откажитесь от чрезмерных нагрузок и резких движений. Имеющаяся болезнь может перейти в какую-то хроническую форму. Сегодня рекомендуется избегать большого скопления людей. Лучше останьтесь наедине с собой, потому что любой разговор не принесет ничего положительного. Собеседники будут проявлять притворство и пытаться манипулировать вами. Это касается и родных в том числе. Если у вас на этот день вы планируете бракосочетание, перенесите на другой день. Сегодня нельзя начинать никакие новые дела, проводить переговоры и планировать свое финансовое будущее. В этот день исключите любые контакты с коллегами, с начальством, а также операции с недвижимостью и судебные разбирательства. Необходимо постараться успокоиться и не думать о смене работы и командировке именно сейчас. И у нас 28 сентября это вторник, и вторник у нас находится под управлением Марса и Плутона. Поэтому сегодня отличный день для начала физических тренировок и каких-либо новых проектов. Функции Марса – это управление всеми активными действиями, проявление личной энергии, лидерских качеств, какой-либо борьбы и напора. Считается, что начало любых, в том числе магических ритуалов, будет наиболее успешными именно во вторник, благодаря Плутону. И сегодня у нас с вами, друзья, убывающая Луна, поэтому мы можем привлечь удачу. Но чтобы привлечь удачу, нам для начала нужно с вами устранить неурядицы и неудачи. И это будет способствовать привлечению удачи. Поэтому 28 сентября проведите именно эту практику у открытого окна. Именно она поможет вам привлечь успех в делах и отбросить все тревоги. Что мы делаем? Вам нужно встать лицом к месяцу. Эту практику делать нужно уже в вечернее время. И нужно рассказать ему о своих мыслях, которые тревожат вас, а затем произнести следующие слова. Луна из чистого серебра убывает, все невзгоды мои с собой забирает. Когда она в ночи растворится, во мне родится. После этого ложитесь отдыхать, и результат не заставит себя долго ждать. Вот такой у нас с вами день, 28 сентября 2021 года по народному календарю и по лунному календарю. Обращайте на это внимание, чтобы знать, как правильно спланировать этот день. И обязательно сегодня в вечернее время привлеките удачу в свою жизнь. С вами, как всегда, был канал Эзотерика для тебя. Подписывайтесь, ставьте лайки. Мы услышимся в следующем видео.